Теперь официально Егор Крид – новый холостяк. После возвращения из Лос-Анджелеса, где звезда проводила очень много времени зимой, артист лейбла Black Star постепенно снова заполняет своим именем заголовки и пространство шоу-биза. Супер все. Вышла песня новая, называется «Слеза». Выходит сейчас клип вот завтра на песню «Слеза». Но куда интереснее для поклонниц, как у певца обстоят дела сердечные. Нахожусь там весь в любви. Похоже, съемки в шоу не прошли даром. Ну, по крайней мере, на внешнем виде звезды они отразились. Ничего, у меня просто волосы отросли, я небрежно кинул, вот и все. Теперь Крид может делиться еще и бьюти-секретами. Погрязнее их сделать, чтобы они особо не лезли в глаза, вот как сейчас. К слову, аудитория Егора перемены оценила и в очередной раз заявила красавчику о своих чувствах.